Ну же, милая, улыбнись. Ты теперь жива. Надо было сразу тебе меня прожевать. Только ты ведь насквозь была мной прожжена, словно Ева обнажена. Как тебя я измучил, милая, измотал, словно не сердце внутри меня, а металл. Просто я до тебя выдохся и устал, потому и любовь твою освистал. Ты пришла со своим «пожалуйста, не губи». Да чего же паршиво, наверное, так любить. Я не знаю. В груди у меня пенопласт, потому и любовь была для меня балласт. Ты была так счастлива, так проста. Я боялся быть каменным перестать. Знал, что надо бы душу мне распластать, но не стал. Понимаешь, милый, я хотел оставить тебя в живых, но нанес случайно 400 ножевых. Говорил, а сам как будто тыкал в тебя ножом. Возомнил, что теперь я маленький, но божок, что тобой поиграю, сунь назад мешок. Я был страшен, но мне было хорошо. Я ведь, милая, знал, что в итоге сам себя обесточу, что когда-нибудь ты меня не захочешь, что осиновый кол для меня заточен, что такие монстры, как я, умирают. Впрочем, где-то там, в уголке своего нутра, иногда я видел, как мы гуляем с тобой до утра, как съедаем мороженого два ведра, как вплетаем в волосы северные ветра, как сияет нам с неба краски всех ярких гам, как на море песок прилипает к твоим рукам. Я хотел бы найтись в тебе, я игла, потерялся в твоей любви огромной, как сено сток. Вот поэтому, милая, ты смогла. Я не смог, ничего не смог.